Отец, если наши глаза, они еще слепы, я прошу Тебя, открывай, Господь, наши глаза. Открывай наши уши, Господи, чтобы мы слышали голос нашего пастыря, чтобы мы слышали Твой голос, Отец, и за чужим не ходили. Иисус. Воду в вино преврати, слепые глаза Ты открыл. Нет таких, Бог, нет как Ты. Ты нас из праха поднял, свет Твой во тьме воссиял. Нет таких, Бог, нет как Ты. Наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Ты нас из праха поднял. Вспомни, откуда поднял тебя Господь. Свет Твой во Вспомни, тьме как Он нашел воссиял. тебя, из какой ситуации Он освободил тебя. Просто воздай Ему славу, скажи: нет таких, Бог, нет как Ты. Наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Если Бог с нами, кто против нас восстанет? И если Бог с нами, кто может против быть? И если Бог с нами, кто против нас восстанет? И если Бог с нами, кто может против быть? И если Бог с нами, кто против нас восстанет? И если Бог с нами, кто может против быть? И если Бог с нами, кто против нас восстанет? И если Бог с нами, кто может против быть? Кто может против быть? Наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий, Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Теперь церковь.
Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Nous arrêter ici, Dieu est avec nous. Qui fera contre nous si notre Dieu est pour nous? Qui pourra nous arrêter ici, Dieu est avec nous. Qui sera contre nous si notre Dieu est pour nous? Qui pourra nous arrêter ici, Dieu est avec nous. Qui sera contre nous si notre Dieu est pour nous? Qui pourra nous arrêter ici, Dieu est avec nous. Qui sera contre nous? Dieu admirable, inébranlable, ton nom surpasse toute puissance. Dieu de miracles, incomparable, oh Dieu, oh Dieu. Dieu admirable, incomparable, ton nom surpasse toute puissance. Dieu de miracles, incomparable, oh Dieu, oh Dieu. Dieu admirable, inébranlable, ton nom surpasse toute puissance. Dieu de miracles, incomparable, oh Dieu, oh Dieu. Наш Бог великий, Он всемогущий, Бог Ты превыше всего, что Alléluia, Seigneur Jésus. Все в Твоей силе. Alléluia, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Он всемогущий, Бог Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий. Бог Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, в Его силе. Наш Бог, наш Бог великий, Он всемогущий. Бог Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, это мой Бог великий, Он всемогущий. Бог Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Что в Твоей силе? Это наш Бог целитель. Мой Бог спаситель мой. Это наш Бог в Твоей силе. Это наш Бог, Ты превыше всего. Это наш мой Бог целитель. Это наш Спаситель. Освободи. Это наш Бог. Это наш Бог. Это мой Бог. Это мой Бог. Это мой Бог. Иисус. Это мой Бог. Иисус. Это мой Бог. Иисус. Это мой Бог. Это наш Бог. Иисус. Это наш Бог. Иисус. Это наш Бог. Иисус. Это наш Бог. Иисус.
наш Бог, Это наш Бог. это наш И Бог, наш Творец. Это наш Бог. это наш Бог, Такой прекрасный. это мой Бог, это мой Бог, это мой Бог, Такой Иисус, великий. это мой Бог, Такой прекрасный. это мой Бог, Такой прекрасный. это мой Бог, Такой великий. это мой Бог, Такой великий. Это мой Бог, это мой Бог, Имя Ему Иисус. это мой Бог, Имя Ему Иисус. это мой Бог, Имя Ему Иисус. это мой Бог, Он такой прекрасный. это мой Бог, Он такой чудесный. это мой Бог, Он такой великий. это мой Бог, Он любящий Бог. Бог, Он вседержитель. Он освободитель. О, аллилуйя. О, Господь, Ты сказал, приходящему ко мне я дам напиться, и у того из чрева потекут реки воды живой. Господь, Ты даешь пить сегодня, Ты изливаешь благодать свою. аллилуйя. Спасибо, Отец. Аллилуйя. Ты наш мать и Отец, Ты даешь есть и пить, Господь. О, аллилуйя. Ты даешь еще что отдать, Господь. Аллилуйя. О, рабро-рабро. Славим Тебя, Твою благодать. Славим Тебя за Твою благодать. Славим Тебя за Твою благодать. Славим Тебя за Твою благодать. Ке-рабро-рабо-рабо-ралалай. Ре-рабро-рабо-щибала-раде. Это наш Бог. Ки-рабро-рабо-раде. Это наш Бог. Такой прекрасный. Это наш Бог. Такой чудесный. Это наш Бог. О, аллилуйя. это наш Бог, это наш Бог, Это это наш Бог, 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 Это это наш
Tu es mon Dieu. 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 Ty jest mój Bóg i Car. Ty jest mój Bóg i Car. Ty jest mój Bóg i Car. O Jezus. Ty jest mój Bóg i Car. Ty jest mój Bóg i Car. Ty jest mój Bóg i Car. O Jezus. Я поклоняюсь здесь. Я поклоняюсь здесь. Я поклоняюсь здесь. О Иисус. Я превозношу Тебя. Я превозношу Тебя. Я превозношу Тебя, мой Иисус. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь, о Иисус. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь, мой Господин. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь, о Иисус. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь, о Иисус. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь, о Иисус. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь. Ты есть мой Бог и Царь, Иисус. Ты есть мой Бог, о Иисус. О Рамаларашия-ларасу. О, Ты Бог, Ты мой Царь Иисус. Мы поклоняемся Тебе, Царь. Мы превозносим. Merci Esprit Saint. Oh, Duch Святой, спаси. Oh, merci Esprit Saint. Дух Святой, спаси. Merci Esprit Saint. Аллилуйя. Шиндарабабабереберебере. Шиамамамамамросуабриабагарере. Мой Творец и мой Царь, мой Творец и мой Царь, мой Творец и мой Царь. Аллилуйя тебе. Аллилуйя тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя тебе. Аллилуйя, Господь. Alléluia Seigneur. Благодарим тебя, Иисус. Nous te remercions Jésus. Благодарим тебя, Дух Святой. Nous te remercions Esprit Saint. Благодарим тебя, Отец. Nous te remercions le Père, Dieu le Père. Благодарим тебя, Святая Троица, Nous te remercions la Sainte Trinité за твое присутствие среди de ta нас. présence parmi nous. Мы отдаем это собрание тебе. Nous remettons ce culte entre tes mains. Действуй, Agis, действуй, agis, действуй. agis Так, как ты это хочешь. comme tu le veux. Пусть дары твои проявляются. Et que tes dons puissent se révéler aujourd'hui. Потому что ты дал их для созидания церкви. Parce que tu les as donnés pour ton Église.
Пусть народ твой будет благословлен. Que ton peuple soit béni aujourd'hui. Господи Боже, Seigneur Dieu, мы открыты пред Тобой. nous sommes ouverts devant toi И мы ожидаем. et nous attendons de toi. Спасибо Тебе. Merci. Мы благословляем Твоих служителей, Nous bénissons tes serviteurs, через которые сегодня Ты будешь служить Твоей церкви. au travers desquels aujourd'hui tu vas ministrer ton peuple. Дай им быть чутким к тому, как Ты будешь вести их. Donne-leur d'être attentifs comment tu vas les conduire aujourd'hui. Дай им не идти по привычной дороге. Дай им, Боже, быть чутким к тому, как Ты хочешь действовать. Donne-leur de marcher comme tu veux aujourd'hui les conduire. Pas comme d'habitude, mais comme tu le veux aujourd'hui. Благодарим Тебя. Nous te remercions. И пусть свобода Духа Святого будет на этом месте. Et que la liberté du Saint-Esprit soit dans cet endroit. И мы пленяем всякий дух в послушании Христу. Et nous mettons à l'obéissance tout esprit dans cet endroit. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ, Мы благодарим Тебя, Господь. nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. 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 Oh, Alléluia. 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 Slava Bogu. Gloire à Dieu. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Bog blaga. Le Amen. Seigneur est bon. Bog прекрасен. Le Seigneur est merveilleux. Бог чудесен. Le Seigneur est merveilleux. Аллилуйя. И Alléluia. сегодня еще раз с добрым днем. Et encore, je vais vous dire bonjour, bienvenue à cet endroit. Amen. Церковь, Amen. слава Богу. Gloire à Ты Dieu, на правильном месте, дай Богу славу. Tu te trouves Ты dans на un bon правильном endroit. месте. Acclame pour le Ты Seigneur. на правильном месте. au bon Ты на endroit. правильном Tu es месте. au bon endroit. Я скажу еще лучше. Je vais Ты dire на encore. самом правильном Tu месте. es dans l'endroit le plus merveilleux. Amen. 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 И Amen. Бог благ. Et le Seigneur est bon. И милость Его во веки. Et sa grâce est là. Милость Его во веки. Милость Его с нами сегодня. Aujourd'hui, nous avons encore sa grâce. Amen. Amen. И мы будем продолжать сегодня, знаете, этот семинар. Nous allons continuer le séminaire que nous avons commencé. Знаете, я пастор, я очень благословлен. En tant que pasteur, je suis très béni Того учения, которое я принял. de l'enseignement que j'ai reçu, que nous recevons en ce moment. Я повторяю, не только не учение, которое я услышал, нет. Je répète, je ne parle pas de l'enseignement que j'ai écouté, Но которое я принял. mais je parle de l'enseignement que j'ai reçu. Потому что есть разница Parce qu'il y a une différence между слушать и entre принять. écouter et recevoir. Я говорю, я благословен тем, что я принял. Je dis que je suis béni de ce que j'ai reçu. Амен. Amen. Амен. И сегодня мы продолжаем наш семинар. Прославление, большое вам спасибо. Пусть Бог вас благословит. Дайте Бог большую славу за них. Аллилуйя. Alléluia. Присаживайтесь, пожалуйста. Слава Богу. Gloire à Dieu. И мы будем продолжать наше собрание, как я уже сказал. Nous allons continuer notre culte. Что я могу вам сказать? Qu'est-ce que je peux vous dire? Сегодня последний день. Aujourd'hui, c'est le dernier jour. И было 3 дня уже этого семинара. Nous avons eu passé déjà 3 jours de ce séminaire. Я убежден, Et je suis convaincu что Божье Слово уже что-то делало в ваших сердцах, в наших сердцах. que la parole de Dieu opère, fait déjà quelque chose dans vos cœurs, dans nos cœurs. И сегодня, Et aujourd'hui, как ты сможешь на максимум включить свою веру просто? et comme tu le peux au maximum, mets en marche ta foi. Как ты сможешь на Comme tu le максимум peux, au maximum, включить свою веру? mais fais introduire ta foi pour qu'elle puisse agir aujourd'hui. Есть множество людей, Il y a beaucoup de personnes которые ходили со Христом рядом, qui ont marché à côté de Jésus. они крутились всегда рядом, Ils étaient tout le temps autour de Jésus, но они так и ничего не получили. mais ils n'ont rien reçu.
Sut ni nakaditsa tam gidi Jesus Christos. Le problème, ce n'est pas de se trouver là où est Jésus. Sut prikasun sa kunyu muso yeviero. Le problème, c'est d'avoir un contact au travers de la foi avec lui. Iuda da vous skete Iuda ta bil plan boje shibon predal da. Vous allez parler de Judas, vous allez dire que oui, c'était le plan de Dieu pour que Judas puisse trahir Jésus. No slušajte, u Écoutez. Iuda to je bila возможность не предать. Judas avait la possibilité de ne pas trahir Jésus. Он мог покаяться. Il pouvait se repentir. Он мог это Il покаяться. pouvait se repentir. Нет такого, что Бог сказал, только так, такого нету. Il n'y a pas ce qui est dit que c'est seulement comme ça et ça devrait être comme ça. Ответственность за поступок был его ответственность. Il avait la responsabilité de prendre cette décision. Иисус дал ему еще шансов. Jésus lui a donné encore une chance. И ни разу. Et pas une seule fois, seulement deux. Даже больше. Un peu plus. Когда мы читаем внимательно. Quand Но nous lisons. он не воспользовался. Mais il n'a pas utilisé cette chance qu'il avait pour se repentir. Он был рядом со Христом. Il était à côté du Christ. Но он прошел мимо. Mais il est passé à côté. Amen. Amen. Важно не просто быть на собрании, Ce qui est important, ce n'est pas juste d'être à l'église. чтобы ты мог получить, Que tu puisses recevoir. чтобы ты мог принять это. Que tu puisses accepter et Моя prendre toi. молитва, почему мы просили эти собрания, чтобы церковь мы были благословены. Ma prière, pourquoi nous avons demandé ce séminaire, pour que nous voulons que l'église soit bénite. Amen. Amen. Если бы я только для себя, я бы с ним говорил, спросил какие-то вопросы, он мне ответил, бы я рад, слава Богу. Si je voulais juste pour moi-même, je pouvais le rencontrer en privé, poser des questions, il m'aurait répondu, ça serait une bonne chose, gloire à Dieu. Но мы захотели, чтобы вся церковь, чтобы мы все были благословены. Nous avons voulu que toute l'église soit bénite. Amen. Amen. Поэтому давайте просто будем открытыми, Voilà pourquoi on doit être ouvert чтобы принять. pour recevoir. Запомни, Retiens, где Бог, là où il y a Dieu, там чудеса. là-bas il y a toujours des miracles. Amen. Там, где Бог, Là où il y a Dieu, там есть ответы. là-bas il y a des réponses. Amen. Amen. Там, где Бог, Là où il y a Dieu, там есть ответ на твою нужду. là-bas tu as les réponses à tes besoins. Там, где Бог, Là où il y a Dieu, там есть все. là il y a tout. Есть все. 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 Il y a tout. В этом все Dans ce tout, есть твоя нужда, il y a tes besoins, есть моя нужда. il y a aussi mes besoins. Amen. Amen. Вопрос не в Боге. La question n'est pas Dieu. Исходя из того, что тут присутствуют разные возрастные категории, я просто скажу, что наш Бог не страдает бесплодием. Идем дальше. Du fait que nous avons différentes catégories de personnes, des jeunes et des adultes, je vais vous dire que notre Dieu n'est pas un Dieu qui est stérile. Он не страдает бесплодием. Il ne souffre pas de la stérilité. Нет. Non. Amen. Amen. Бог Dieu, не страдает бесплодием. il ne souffre pas de la stérilité. Нет. Non. Нет. Non. Нет. Non. Нет. Non. Нет. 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 Правильно. Нет. C'est juste. Бог не страдает бесплодием. Dieu ne souffre pas de la stérilité. Мы, люди, можем. Nous, des humains, on peut souffrir de la stérilité. Мы можем не принимать семя слова, которое приходит в Nous нас. pouvons ne pas recevoir la sémence de la parole qui vient vers nous. Но у Бога всегда есть слово. Mais Dieu a toujours une parole. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Пусть Бог благословит нас. Que le Seigneur nous каждого. bénisse. И сразу Et я еще раз приветствую наших гостей, которые с нами сегодня, пастор Доминик и vous pouvez vous lever encore une fois de plus, s'il vous plaît. nous voulons On va encore vous honorer, vous Vous saluer. honorer, maman, s'il vous plaît, levez-vous aussi. Они сказали, что это их дети, вот, и надо спрашивать, а как это дети? Это их дети, это духовные, это их пастор, это их отец духовный, так скажем. Et le pasteur a dit que ce sont leurs enfants. Les gens se posent la question, comment ce sont vos enfants? Non, ce sont leurs enfants spirituels. Amen, amen. Si vous просто вы поняли правильно. Amen. Слава Богу. Et Gloire à Dieu. pasteur Veilly, s'il vous plaît, prophétesse, je Pasteur. remets le micro à Il y a votre vraiment- couple. À David microphone. Gloire au Seigneur. Slava Slava Bogu. Bog.
Перечем начинать. Merci, pasteur, Спасибо, пастор, pour cette occasion. за эту возможность. Et j'aimerais tout simplement Я хочу только сказать, répondre à 2 ou 3 questions. От- Ensuite, отвечать на 2 или 3 y вопроса. a-t-il des questions? Parce que le sujet est assez vaste. Есть вопросы о том, что мы уже прошли. Yeah. Et je crois que ça pourrait nous aider. Это нам поможет, Nous pourra clôturer. чтобы Nous хорошо clôturer закончить. dans la joie avec gloire. Amen. Закончить с радостью, со славой Божией. Y a-t-il quelqu'un qui puisse avoir une question? Кто-то здесь имеет вопрос о том, что мы уже Eh bien, levez прошли? la main. Поднимите вашу руку. Si personne ne lève la main, Если donc, никто, c'est-à-dire nous continuons, il n'y a pas de question. если никто не поднимает руку, значит, что мы продолжаем, нет вопросов. Quelqu'un a une question. Кто-то имеет какой-то вопрос? Что-то не поняли? Personne. Никто не имеет Ok. вопрос. Ok, il y a une Окей. question. You put it in English. And exactly what needs to be done to accept this, and what exactly needs to be done, like proclamation of word of God, and if it is, what exactly to proclaim. Что Да, что- точно провозглашать, like if I accept this as a truth, что я должна провозглашать конкретно? Because the Bible Si is je big. reçois cette vérité, qu'est-ce que je dois proclamer? La vérité. Ok, par oui. rapport à quoi? La истина по отношению к чему? По отношению истины, истина, которая нас спасет. La vérité qui nous libère, qui nous sauve. Nous avons dit la vérité, c'est quoi? Мы сказали, что такое истину. C'est la parole de Dieu. Это Слово Божие. Jean chapitre 17, Яна 17 глава, hein, je crois au verset 17, si ma mémoire где-то est bonne. 17 стиха, ta parole est la vérité. Jean 17 au verset 17. Яна 17 стиха, Sanctifie-les par ta vérité, а c'est истина твою, ta parole est la vérité. Слово твое есть истина. Amen. Амен. Donc, la vérité dont nous parlons, la vérité qui libère, c'est la parole de Dieu. Истина, которую мы говорим, которая освобождает, это Слово Божие. Amen. Амен. Et sur chaque situation que nous présentons, По отношению к каждому вопросу, il который faut découvrir la parole de Dieu par rapport à la situation. мы должны узнать, обнаружить Слово Божие по отношению этого вопроса. Nous avons parlé de notre position, notre identité, notre statut en Christ. Мы сказали о нашей новой сущности, наш статус в Иисусе Христе. Que dit la Bible? Что Библия нам говорит? La Bible dit, Библия говорит, nous avons été adoptés dans la famille de Dieu. что мы были установлены в семье Nous Божьей. sommes enfants de Dieu. Мы дети Божьи. Nous sommes nés de Dieu. Мы родили от Бога. Donc je déclare la parole de Dieu. И я провозглашаю Слово Божие, Donc je suis enfant de Dieu. что я чадо Божие. Amen. Амен. J'appartiens à la famille de Dieu. Я принадлежу Божьей семье. Dieu est mon Père. Бог мой Отец. Je saute. Hein? Я пройду. Nous allons parler de la vérité sur les combats spirituels. Мы говорили о истине по отношению к духовной войне. Que dit la Bible sur les combats Что spirituels? говорит Библия по отношению к духовной войне? La Bible dit, Библия говорит, le diable c'est mon adversaire. дьявол является мой противник. Et la Bible dit, И Библия говорит, cet adversaire, je l'ai déjà vaincu. это противник, я уже победил его. Amen. Амен. Romains 8, 37 nous dit, Римлян 8 глава 37 стих nous sommes говорит, plus que vainqueurs мы en Christ. больше, чем победители в Иисусе Христе. Donc nous ne sommes pas des vainqueurs, То есть мы не nous победители, sommes plus que vainqueurs. мы больше, чем Il y a победители. une différence entre être vainqueur et Ye- être plus que vainqueur. Есть разница между быть победителем и быть больше, чем победителем. Un vainqueur, Победитель c'est celui qui se bat. это человек, который сражает. Celui-là, quand il gagne, И когда oui, он j'ai побеждает, vaincu. он говорит, да, я победил. Vous comprenez? Вы понимаете? Nous nous battons. Мы с ним сражаем. Toum, Тум, toum, тум. toum, toum. Il gagne. Он побеждает. Et il gagne, on lui donne 50 millions de dollars. Он победил, ему дал 50 миллионов долларов. Аминь. Quand il a les 50 millions de dollars, Когда у него есть 50 миллионов долларов, il ne va pas garder pour lui. он не оставит для себя. Il va partager avec qui? Женой. Il va partager, будет Avec sa делиться с femme. кем? Avec с женой. Donc c'est lui qui s'est battu. Это он драться. C'est lui qui a des bosses partout. Это у него есть везде раненую шишку. Pendant qu'il se bat, Пока он сражается, il se bat. Да. La femme est à la maison, жена дома, en train de suivre la télé она смотрит телевизор et de manger les chips. и кушает чипсы.
Mais quand la femme gagne, Non. et quand le mari gagne, Cada muž побеждает, le mari rentre avec les résultats de la victoire. муж возвращает домой с результат эту победу. Elle partage les bénéfices de la victoire. И она делится успех этого победы. Un combat qu'il n'a pas livré. То есть Qu'elle n'a pas livré. она не сражалась, Elle est plus que vainqueur. но она больше, чем победитель. Lui est vainqueur, Он победитель, la femme est plus que vainqueur. жена больше, чем победитель. C'est Jésus qui s'est battu. Это Иисус сражался À la croix, toi et moi, nous на n'étions pas là. кресте. Ты и я, мы не были. Il s'est battu, Он сражался, il a gagné. он победил, Et il nous amène les résultats. и он привозит эти Et результаты. nous sommes devenus plus que И vainqueurs. мы стали больше, чем победитель. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Вы понимаете? Non, c'est là, je confesse, je suis plus que vainqueur. Вот поэтому я провозглашаю, я больше, чем победитель. Celui qui est en moi Кто, который внутри меня, est plus grand он больше que celui qui est dans le monde. того, кто в мире. Amen. Аминь. Que 1000 tombent à ma gauche, 1000 упадет с моей 10 000 à ma лево, droite. 10 справа, Moi, je ne serai pas atteint. я никогда не буду достигнут. Même quand je suis atteint, je ne serai pas éteint. Даже когда мне достиг, я никогда не погашен. Amen. Аминь. La vérité sur les malédictions. Мы говорим о истине, о проклятии. La Bible dit, j'ai été racheté de la malédiction. Библия говорит, что я был искуплен от J'ai été проклятия. délivré de la Я malédiction. был освобожден от проклятия. Le prix a été payé. Цена была Et la Bible заплачена. dit, je suis béni Библия говорит, что я благословен avec Abraham. с Авраамом. Donc je déclare, Я la провозглашаю, malédiction n'a pas de place dans что ma vie. проклятие не имеет места в моей жизни. J'ai été libéré de toute Я malédiction. был освобожден от De la всякого malédiction qui проклятия. vient de la Russie. Проклятие, которое приходит от России. La malédiction qui vient de l'Ukraine. Проклятие, которое приходит из Украины. La malédiction qui vient de la Syrie. Проклятие, которое приходит из La Сирии. malédiction qui vient du Congo. Проклятие, которое приходит La из malédiction Конго. qui vient du Canada. Проклятие, которое приходит из Канады. La malédiction qui vient des sorciers. Проклятие, которое приходит от magiciens. от La магии. malédiction qu'elle vienne, d'où qu'elle vienne. Откуда бы ни пришло это J'ai проклятие? été libéré. Я был Je освобожден. suis béni. Я Le благословен. matin, je suis béni. Утром я À midi, je благословен. suis béni. В обед я Le soir, je благословен. suis béni. Вечером я La nuit, je suis благословен. béni. Ночью я Quand je благословен. marche, je suis béni. И когда я хожу, Quand я je dors, je благословен. suis béni. Когда я сплю, я Quand je suis à благословен. l'école, je suis Когда я béni. в школе, я Au travail, je благословен. suis béni. На работе À я la maison, je благословен. suis béni. Дома я благословен. Amen. Аминь. Je suis béni. Я благословен. Gloire au Seigneur. Слава Богу. Est-ce clair? Is that clear? Это ясно для Have вас? you got your answer? Я отвечаю на ваш вопрос. I bless God. All right. Благодарю Господь. Oh, j'ai oublié qu'il fallait parler français. Я забыл, что надо говорить Il y a une по-французски. autre question? Еще есть вопрос? Amen. Аминь. Je vais vous parler ici. Я буду здесь проповедовать. Est-ce que une autre question? Есть еще какой-то вопрос, пока мы ждем? Et c'est que la question là est très, qu'est-ce qu'il faut confesser? Это вопрос очень важен, что надо провозглашать. C'est très important. Это очень важно. Le diable n'a pas peur de vos propres paroles. Дьявол не боится ваших слова. Le diable ne tremble que devant la parole de Dieu. Он только перед Словом Божьим, он боится. Mon père à moi était dans, ce qu'on appelle, était dans les histoires. Мой папа был в такие непонятные какие-то дела. Et mon père avait des puissances occultes. Мой папа, у него есть оккультические такие силы, оккультные силы. Et il pouvait sortir. Il y a des choses après qui pourront faire peur. Есть такие вещи, которые вы можете побоиться, если я скажу. Ah d'accord. У них африканский пастор, нормально, они поймут. Alors, donc mon père était dans les histoires noires. Мой папа был в такие вещи темные. Très noires. Очень темные. Et on a grandi comme ça, И мы росли так, avec des puissances, с оккультными силами. des puissances qu'on utilisait aussi pour se battre. Мы тоже используем силы, чтобы сражаться. Et je pouvais battre plusieurs personnes Я мог бить много людей sans difficulté без трудностей. à cause des puissances que j'avais, За оккультные силы, которые я имел. que papa avait mis en moi. Которые папа поставил во Il мне. était comme ça. И мой папа тоже такой был. Il y a mon frère qui était aussi comme ça, très fort. Мой брат тоже был такой сильный. Donc,
quand quelqu'un était en prison, Если кто-то был в тюрьме, il pouvait utiliser ses puissances pour sortir la personne. он мог использовать силу, чтобы вывести человека из тюрьмы. Et juste en appliquant de l'huile sur la personne Только помазать масло этому человеку. et sortir la personne de la prison, И таким образом он вывел человека из тюрьмы. il pouvait changer le cours d'un... Vous voyez, quand vous voyez un match qui se joue, Когда играете в футбол, он мог менять, как идет игра. il vous dit qui va gagner, Он вам скажет, кто будет победитель. il vous donne le score, Он вам скажет, сколько гол будет забить кто. il prend, s'il veut 2 buts, il prend deux boules, il donne à la... Il dit, il donne à la personne qui doit marquer le but. Если он хочет, чтобы было 2 мяча, чтобы забил, он дает 2 шарики человека, который должен забить эти гол. Et des choses très bizarres. Такие очень страшные вещи. Et toutes ces pratiques Эти все практики, attirent la malédiction. оно вызывает или приглашает проклятие. Comme malédiction, Как проклятие, nous avons j'ai perdu 2 frères dans la famille. я потерял 2 братья в семье. J'ai eu un frère aîné qui est mort. J'ai eu un frère qui est mort de la folie, У меня есть брат, который умер от сумасшествия. qui est devenu fou pendant 3 ans Он стал сумасшедшим в течение 3 года à cause de ces histoires. за эти оккультивные силы. Et 3 années de folie. И 3 года он сумасшедший был. Ensuite, il est mort. Потом он умер. J'ai eu un frère qui est mort. У меня есть брат, который умер. Il était malade avant midi, il est mort l'après-midi. Он болел до обеда, в обед он умер. Et quand il a compris, il a connu le Seigneur, И когда он познал Господа, он понял, il a jeté toutes ces histoires, он выкинул эти все оккультивные il вещи. les a abandonnées, Он их оставил. il a donné sa vie à Jésus, Он отдал свою жизнь Иисуса Христа. il a commencé à le servir, Он начал его служить. il a amené toute la famille à Christ. И он сделал, чтобы все пришли к Богу. Amen. Аминь. Et la malédiction s'est arrêtée. И проклятие остановились. Amen. Аминь. Et ma soeur s'est mariée à l'âge de 58 ans. Моя сестра вышла замуж, когда ей было 58 лет. Amen. Аминь. Et c'était un grand mariage. Это была большая свадьба. Amen. Аминь. Et je suis béni. Я благословен. Je rends grâce à Dieu. Я благодарю Бога. Et parce que j'ai aussi donné ma vie à Jésus. Потому что я тоже отдал свою жизнь Иисуса Христа. Amen. Аминь. Il faut donner son cœur à Jésus Надо давать свое сердце Иисуса Христа. entièrement. Полностью. La malédiction s'arrête. И проклятие остановится. Donnez-moi un amen. Дайте мне аминь. Et cela arrête la malédiction. Это остановится проклятие. J'ai aimé le témoignage de ma femme. И мне понравится свидетель мою жену. Il y a quelque chose qu'elle a oublié. Если то, что она забыла, Non seulement Jésus est entré dans la famille, не только Иисус вошел в их семью, moi aussi je suis entré dans cette famille. я тоже вошел в эту семью. Ah, acclamez bien au moins. Аккламируй, пожалуйста. Non, non, j'ajoute. Я Vous devez добавляю. savoir avec qui vous vous associez. Вы должны знать, с кем вы выходите, за кого выходите замуж или женитесь. Une mauvaise association Неплохая ассоциация, peut abîmer toute votre vie. она может испортить полностью вашу жизнь. Si vous épousez quelqu'un Если вы выйдете или жениться на que vous ne кого-то, deviez pas épouser, который вы не должны выходить или жениться, vous allez souffrir. вы будете страдать в жизни. C'est pourquoi n'épousez jamais avec les yeux, Вот поэтому не надо жениться или выйти замуж с глазами. oh, une belle fille, oh là là. Красивая девушка, Oh, о ла ла. cute. О, она cute. Oh non. Нет. Comment on dit encore cute? Красивая. Красиво. Красивая. Красивая muchacha. Нет. Bon, bon, Милая, милая. bon, bon. Красивая. Mignon, mignon. Oh, Mignon. elle est mignonne. Elle est mignonne. О, она красивая, миленькая. Vous pouvez avoir une mignonne qui va troubler votre vie. У вас будет кто-то, который милый, который будет мешать вашей жизни, портить вашу жизнь. Regardez un garçon, dites, oh, il est intelligent. Вы видите мальчика, что, о, он такой умный, Il- умный. Oh, je l'aime. О, я его люблю. Je l'adore. О, я его обожаю.
sais pas qui tu épouses. tinizinaweza kavoti vukoje tizamu. Il faut compter sur Dieu. Nada na deisa na boga. Donnez un amen. Deti mie karosha amen. Demandez conseil au pasteur. Pa prasit savet u pastor. Demandez conseil. Prasit savet. Je répète, demandez conseil. Ya isho paftario, vous déjà prasit Demandez conseil. pa prasit savet. Vous avez un pasteur. Vous y mettez pasteur. Dieu ne l'a pas placé en vain. Boge vous ni suluchan pour sa tak pastavia. Demandez conseil. Pa prasit shubi bula savet. Il est là pour vous guider, On zdje shubi vas na pravit. pour vous montrer la voie à suivre. Shubi vam pakazat daro kato na da sridit. N'ayez pas 40 pasteurs dans la ville chez qui vous allez. Ni meti sorok pastor u kavo vous ходите везде. Vous allez chez tel prophète, Вы идете такого пророка, tel autre prophète, такой другой пророк, telle prophétesse. такой пророчество. Non. Не. Allez chez quelqu'un seulement si le pasteur vous demande d'aller. Вы должны идти какой-то другого служителя, если ваш пастор говорит, ты можешь идти. Amen. Амен. Ce n'est pas par hasard que Dieu vous a donné un berger. Это не случайно, что Бог поставил, дал вам пастух. Donnez un bon amen. Дайте мне хороший амин. Eh bien aujourd'hui, И сегодня, si on n'a pas de questions, во сколько нет вопросов, je vais finir avec une question. я буду заканчивать с одного Est-ce вопроса. qu'un chrétien peut avoir un démon? Верующий может ли быть одержимым? Est-ce qu'un chrétien peut avoir un esprit impur? Верующий может ли быть одержимым нечистым духом? Et ensuite, comment on peut conserver sa libération? И потом, как можно сохранить свое освобождение? Et hier, nous parlions de la malédiction. Вчера мы говорили о проклятии. Nous avons dit la malédiction sans cause n'agit pas. Мы сказали, проклятие без причины не работает. S'il n'y a pas de cause, Если нет pas de причины, malédiction. нет проклятия. Et nous trouvons qu'en Jésus, И мы видим, что в Иисусе nous avons été délivrés de la malédiction. мы были освобождены от проклятия, Parce que nous tous, nous étions sous la malédiction потому что мы все были под проклятием à cause du péché. из-за греха. Et Galates 3 nous dit, Галаты 3 глава нам говорит, Christ est devenu notre malédiction. и Иисуса Христа стал наше проклятие. Et il nous a transféré sa bénédiction. Он нам передал Его благословение. Amen. Аминь. Donc il n'y a plus de malédiction pour nous. То есть нет больше проклятия для нас. Non, plus de malédiction. Нет Ça, c'est больше la volonté проклятия. parfaite de Dieu. Это воля Божья. Mais est-ce qu'un chrétien peut être sous la malédiction? Верующий может ли быть под проклятием? Oui. Да. Oui. Да. Il y a des chrétiens sous la malédiction Есть верующие под parce проклятием, qu'eux-mêmes invitent la malédiction. потому что они сами приглашают Il y проклятие. a plusieurs façons d'inviter les mouches. Есть много возможностей, как можно приглашать и муки. Vous n'avez pas besoin d'écrire des emails. Вам не нужно писать email, чтобы приглашать муки. Venez. Приходите. Non. Нет. Si vous voulez inviter les mouches, Если вы хотите приглашать муки, mettez seulement les choses qui les intéressent. вы должны только ставить вещи, которые им нравятся. Et les mouches, partout où elles se trouvent, elles vont se faire И passer, муки, где бы они vont ни faire находились, passer les WhatsApp. они Venez, передадут nous sommes WhatsApp invités своим là-bas. друзьям, что нас там пригласили. En peu de temps, vous trouverez, il y aura beaucoup de mouches. За все короткое время вы увидите, что много мук будет. C'est-à-dire quoi? Что это означает? Si vous mettez la saleté, Если вы ставите что-то грязное, si vous mettez les immondices, если вы ставите то, что, которое воняет, les mouches vont venir. они будут притягивать Si мухи. vous mettez la saleté dans votre vie, Если вы ставите грязь в вашей жизни, vous allez attirer вы будете муки la придут. malédiction, Тогда проклятие vous allez придет. attirer Вы будете les démons демоном. vous-même. Вы C'est une сами. invitation gratuite. Это бесплатное приглашение. Donnez-moi un amen. Дайте мне хороший амен. C'est pourquoi Вот поэтому il est important de vivre dans la sanctification. это очень важно жить в чистоте, в освящении. Amen. Аминь. La malédiction n'est pas votre part. Проклятие не Et si vous это для вас. avez été sous la malédiction, Если вы были под проклятием, tout est bloqué. все остановилось в вашей Rien ne жизни. marche. Ничего не получается. Vous êtes dans un perpétuel recommencement. Вы Vous faites que находитесь в такой, recommencer. вы всегда повторяете, делаете, начинаете Pas опять de повторять. progrès. Не получается у вас дальше идти. Constamment. Постоянно повторять то, что вы начали. Vous êtes dans un échec cyclique. Вы видите, постоянно у вас неудача, у вас постоянно повторяется. Vous êtes dans des faiblesses qui caractérisent votre famille. У вас такая слабость, которая характеризует вашу семью. Je suis comme mon père. Я как мой папа. Je suis comme mon oncle. Я как мой дядя. Ils sont méchants, je suis méchant. Они злы, я тоже злой. Ils sont maladifs, je suis maladif. Они болеют, я тоже болею.
Ils sont morts de cancer. J'ai souffert du cancer. Они умер от рака. Я тоже страдаю от рака. C'est un signe d'une malédiction Это знаки qui проклятия, peut être brisé au nom de Jésus. которые мы можем разрушать во Amen. имя Иисуса Христа. Аминь. Disez Amen. Мы говорим Аминь. Et c'est pourquoi c'est important. Вот это важно. C'est important Это важно, de pouvoir briser la malédiction dans votre чтобы vie. разрушать Vous devez проклятие в вашей жизни. refuser cette malédiction. Вы должны отказаться от этой проклятия. C'est pour la liberté que Christ vous a affranchi. Это для свободы Бог вас даст. Et la Bible dit dans Galates chapitre 5 au verset 1er. Библия говорит в Галате 5 глава 1 стих. Nous lisons ça. Мы читаем. Aha. Итак, стойте в свободе, которую даровал нам Христос, и не подвергайтесь опять игу рабства. Аминь. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau. Vous avez été affranchis. Ne vous mettez pas de nouveau Опять не подвергайте sous les jougs de la servitude. игу рабства. Jésus a fait le travail. Иисус сделал работу. Ne vous remettez plus sous la servitude. Опять не возвращать под игу Dans рабства. l'esclavage, В рабстве vous êtes libre. вы свободны. Gardez la libération. Вы должны сохранить свободу. Amen. Аминь. Ne vous mettez plus sous l'esclavage. Не Quand vous voyez возвращайте. toutes les promesses qui vous sont données, vous ne vivez que l'opposé. Если вы видите все обещания, которые были сказаны по Le отношению к вас, contraire. вы только Pas un bon signe. другое. Это это неправильно. Dieu a dit ceci, je vois le contraire. Бог так сказал, я вижу. Dieu a parlé de l'élévation. Бог сказал, он поднимает. Je vois l'humiliation. Я вижу, что меня унижают. Dieu a dit, je serai la tête. Бог говорит, что я буду Je suis головой. toujours la queue. Я всегда хвост. Non, non, non. Не, нет. Non, non. Не, нет. Non. Нет. Non. Нет. Niet. Нет. Amen. Аминь. Vous ne devez pas accepter. Вы не должны согласиться. Amen. Vous ne devez pas accepter. Вы не должны согласиться. Est-ce que quand on est sous la malédiction, on peut sortir? И как, если ты находишься под проклятием, можете ли выйти? Oui. Да. C'est la bonne nouvelle. Да. Вот хорошая новость. La bonne nouvelle est que peu importe le temps que la malédiction a duré dans votre vie, Хорошая vous новость pouvez en это sortir. независимо, сколько вы находитесь под проклятием, вы можете выйти. Peu importe. Независимо. Peu importe. Peu Независимо. importe. Oh, la Независимо. malédiction de famille. О, проклятие от семьи. Dans cette famille, il y a des choses qui se passent. Вот в этой семье такие вещи происходят. Les gens meurent par accident. Люди умирают, потому что попадают в аварию. Les gens meurent tôt. Люди раньше умирают. Les gens souffrent de cette maladie. Люди страдают от этого болезни. Dieu peut vous sortir. Bог может вывести оттуда. Donnez-moi un amen. Дайте мне аминь. Dieu peut vous sortir de là. Бог может вас вывести оттуда. Dans la Bible, В Библии nous avons il y a un monsieur qui était maudit. и был человек, который был проклят. Son nom est Lévi. Его имя Левия. Lévi était maudit. Левия была Dans Genèse проклят. 49, nous ne lisons pas. Бытие 49. Lévi était maudit par son père. Левия была проклят его папа. Jacob Яков. avait maudit Lévi et Siméon. Он проклял Левия и Симеон. Je vous donne le verset, comme ça vous me croyez. Я вам дам место Писания, тогда вы будете мне Genèse верить. 49, je crois que c'est plus simple. Мы давай посмотрим Бытие 49 N'est-ce pas, глава. pasteur Prisque? Да, пастор Приск. Comme ça, Бытие 49 глава, verset 5. Si vous 5 voulez, nous стих. commençons à partir du verset 1er. Мы можем начать с 1 стиха. Allons-y, verset 1er. Давай с 1 стиха. И Après le призвал, verset 1er, nous allons sauter, nous allons nous rendre au verset 5. После первого мы сразу перешагнем на 5 стих. Non, non, verset 1er, verset 2, ensuite verset 5. окей. Первый, 2 и 5 сразу. И призвал Яков сыновей своих и сказал: «Соберитесь, и я возвещу вам, что будет с вами в грядущие дни. Сойдитесь и послушайте, сыны Якова, послушайте Израиля, отца вашего». Oh, écoutez Israël votre père. Écoutez, c'est Jacob qui parle. Écoutez Israël votre père. Verset 5. Симеон и Левий, братья, оружия жестокости, мечи их. В Des, совет, des instruments de violence, Siméon et Lévi. Verset 6. Орудия жестокие мечи. в совет их да не внидет душа моя, и к собранию их да не приобщится слава моя, ибо они во гневе своем убили мужа, и по прихоти своей перерезали жилы тельца. Проклят гнев их, ибо жесток, и ярость их, ибо свирепо, разделю их в Якове и рассею их в Израиле. Ok.
Ces gens sont des instruments de violence. Ils ont tué des hommes innocents dans leur colère, dans leur méchanceté. Verset 7. Verset 7. Проклят гнев их, ибо жесток, и ярость их, ибо свирепа. Разделю их в Якове и рассею их в Израиле. Je les séparerai dans Jacob et je les disperserai dans Israël. Я их разделю их в Якове и рассею их в Израиль. Il dit voilà. Donc говорит, ces gens, эти ils люди, ont tué des innocents. они убили невиновных. Ah, mon âme n'est pas contente. Не, моя душа не довольна им. Не. Je maudis leur colère. Я их проклоняю их гнев. Ils seront dispersés à travers Israël. Они будут рассеяны в Израиль. C'est Jacob qui déclare. Это Яков, который провозглашает. Beaucoup d'années plus tard, Много лет прошло. nous trouvons Мы видим, les enfants de Lévi дети от Леви deviennent становятся des sacrificateurs, священнослужители, des serviteurs de Dieu служители Божии au tabernacle. в табернакле. Comment expliquer? Как это объяснить? Les enfants d'un maudit Дети человека, который был проклят, sont devenus serviteurs de Dieu. они теперь стали Божьи служители. C'est pour dire, Это чтобы сказать, la malédiction peut s'arrêter quelque part. что проклятие может где-то остановиться. Donnez un amen. Дайте хороший аминь. Et ce qui a régné dans ta famille И то, что работает в твоей семье, который peut s'arrêter maintenant au nom de может Jésus. остановиться сейчас во имя Иисуса. Grâce à toi, Из-за тебя. tu dis à partir de moi ça s'arrête. Ты можешь сказать от моего поколения. Моя жена сказала, À partir d'elle, от меня, dis non. Cette malédiction de famille ne doit plus continuer. это проклятие, семейное проклятие не должен продолжаться. Et je suis témoin. И я свидетель. Je ne vois plus la malédiction continuer dans Я le уже не вижу проклятие продолжать их семью. plutôt la bénédiction. Я вижу наоборот Et à благословение. cause de toi, Из-за тебя, ты, à cause de toi, из-за тебя la malédiction peut s'arrêter. проклятие может остановиться. Tu dis pas amen. Ты не говоришь аминь, Mais tu dois prendre cette position. но ты должен брать эту Il y a позицию. quelque chose qui ne doit plus continuer. Есть что-то, которое не должен продолжаться. Amen. Аминь. À partir de toi. От тебя. Amen. Аминь. À partir de toi. От тебя. Oh non, il y a tout des divorces. О, у нас всегда разводят в семье. Non, à partir de toi, il y aura des mariages. От тебя всегда будет Et les gens свадьба. resteront mariés jusque dans leur vieillesse. И люди будут жить вместе в семье до их старости. Et les enfants de vos enfants, И видите, дети ваши eux детей, aussi se marieront они тоже будут resteront жениться, mariés они будут в семье jusque dans тоже leur vieillesse. до их старости. Amen. Аминь. Ah, je disais amen. Я говорю аминь. Donc la malédiction peut être renversée. И проклятие можно его развернуть. Et nous avons dit, il faut venir à Jésus. Мы сказали, надо прийти к Иисусу. Amen. Аминь. C'est important. Это очень важно. Est-ce qu'un chrétien peut avoir un démon? Верующий может быть одержимым. Laissez-moi répondre à cette question. Позвольте мне отвечать на этот вопрос. Il y a une différence entre avoir un démon et être possédé par un démon. Есть разница иметь демон и быть одержимым демоном. Le chrétien ne peut pas être possédé. Верующий не может быть одержимым. Le chrétien ne peut pas être possédé par le diable. Верующий не может быть одержимым дьяволом. Il ne peut pas être possédé par un esprit mauvais. Он не может быть одержимым злой дух. Ça n'a pas de fondement biblique. Нет библический фундамент. Voici ce que la Bible dit. Вот что Библия говорит. Dans 1 Corinthiens 6, versets 19 et 20. 1 Коринфянам 6 глава, 19 et 20. 19 глава и 20 стих. 6, 19, 1 Corinthiens 20. 6, 19 à 20. Не знаете ли, что тела ваши суть храм живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои? Спасибо. Спасибо. Verset 19 dit, 19 стих говорит, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit, le Saint qui habite en vous? Не знаете ли вы, что ваше тело является храмом Духа Святого, который живет у вас?
Dites, je suis le temple. Скажи, я есть храм. Aidez-moi, dites, je suis le temple. Помогите, я Dites храм. avec foi, je suis le temple. Скажи с верой, что я Le храм. temple du Saint-Esprit. Я храм Духа Святого. Dis, je suis le temple du Saint-Esprit. Скажи, я храм Святого Духа. Le Saint-Esprit habite en moi. Дух Святой живет во мне. Скажи этого. Le Saint-Esprit habite en moi. Скажи, Дух Святой живет во мне. Dis-le bien, le Saint-Esprit habite en moi. Скажи, что Дух Святой живет во мне. Amen. Amen. Ok, écoutez ce que la Bible ajoute. Послушай, то, что Библия добавляет. Vous êtes le temple du Saint-Esprit qui habite en vous. Maintenant que vous avez décidé et que vous ne vous appartenez point à vous-même. И он говорит, что вы себе уже не Soulignez, принадлежите. vous ne vous appartenez point à vous-même. Вы себе не принадлежите. Je ne m'appartiens pas à moi-même. Я себе не принадлежу. J'appartiens à celui qui m'a acheté. Я принадлежу человеку, который купил меня. Amen. Аминь. Je ne m'appartiens pas. Я себе не принадлежу. Je suis la possession. Я являюсь собственностью. La possession de Jésus-Christ. Собственностью Иисуса Христа. Puisque je suis la possession de Jésus. Во сколько я собственность Иисуса Христа, Comment le diable peut me posséder? как дьявол может меня держать? Impossible. Невозможно. Verset 20. 20 стиха. Vous avez été racheté à un grand prix. Вы были куплены дорогой ценой. Les mots rachetés, quand ça vous complique, mettez ça comme ça. Vous avez été acheté Вы были куплены à un grand prix. дорогой ценой. Il a beaucoup payé Он много заплатил, pour vous avoir, чтобы вас иметь, pour vous posséder. чтобы вы принадлежали Ему. Et glorifiez donc Dieu Славите Господа dans votre corps et dans votre esprit в ваше тело и в ваш дух. qui appartient, votre corps et Ваше votre тело esprit и votre appartiennent à Dieu. дух принадлежит Богом. Dites après moi, mon corps Скажите после меня, мое mon тело esprit и мой дух appartiennent à Dieu. принадлежит Богом. Mon corps et mon esprit. Мое тело и Aidez-moi, мой mon дух, corps et mon esprit мое тело и дух appartiennent à Dieu. принадлежит Богу. Amen. Аминь. Hein, Tatiana, Amen. Татьяна, аминь. Donc j'appartiens à Dieu. Я принадлежу Богу. Je suis la possession de Dieu. Я собственность Богу. I belong to God. Я принадлежу Богу. Personne ne peut te posséder. Никто не может тебя Je suis обладать. la propriété de Dieu. Я собственность Богу. Maintenant, laissez-moi vous donner la différence. Дайте мне вам давать разницу. Le fait que tu habites dans un appartement За то, что ты живешь в квартиру, ne signifie pas que tu es le propriétaire de l'appartement. не означает, что ты хозяин этой квартиры. Est-ce que c'est clair? Это понятно? Puisque tu habites un appartement Во сколько ты живешь в квартиру, où tu payes ton loyer, где ты каждый месяц платишь, ce n'est pas forcément ton appartement. это не обязательно твое собственное, твоя квартира. Les jours où le propriétaire ne sera plus d'accord avec toi, День, когда хозяин не будет on доволен va тобой, résilier le contrat. он остановит или разрушит Tu этот seras obligé контракт. de faire quoi? И что ты надо делать? De faire quoi? Ты что ты будешь делать? Tu dis non, non, je ne veux pas que tu restes dans ma maison. Он сказал, не хочу, чтобы ты жил в моей квартире. Что надо делать? Le diable peut habiter ta maison, Дьявол может жить в твой дом, mais il ne reste pas le propriétaire. но он не хозяин. Le propriétaire Хозяин, pourra toujours le faire partir он всегда может ему попросить выйти avec ton accord. с твоего разрешения. Et si le diable habite dans ton corps, Если дьявол живет в Dans твоем ta теле, vie. в твоей жизни, et le diable dérange tes sommeils, и дьявол мешает твои tes сны, relations, твои tes отношения, projets, твои le проекты, diable dérange дьявол tes мешает finances, твои финансы, dérange он мешает ta vie, твоя жизнь, ta famille. твоя семья. C'est un mauvais locataire. Это не хороший арендатор. Maintenant, toi А теперь ты et le propriétaire, и хозяин, vous pouvez vous arranger pour le faire partir. вы можете договориться, чтобы его выгнать отсюда. Donnez-moi un amen. Дайте мне хороший аминь. C'est pourquoi s'il est là Вот aujourd'hui, поэтому, если он здесь il doit сегодня, partir au nom de он Jésus. должен выйти во имя Иисуса. Il doit laisser la maison libre. Он должен оставить квартиру свободу. Parce que la maison ne lui appartient pas. Потому что квартира не принадлежит ему. C'est un intrus, Это чужой. un voleur. Это вор. Il entre. Он вошел.
Et pourquoi beaucoup de gens restent, ont les démons pendant longtemps? Почему много имеет с собой демон много лет? Un voleur qui entre Вор, который входит, n'aime pas qu'on le voit. он не хочет, чтобы его видел. Он всегда прячется. Il va chercher l'obscurité. Он ищет, La meilleure façon de le faire partir, как можно лучше сделать, чтобы он mettez la вышел. lumière. Вы должны включить свет. Dès l'instant où il y a la lumière, Когда есть свет, il est exposé и он обнажен, et il s'enfuit. и он выходит. Une vie sanctifiée, Жизнь, une которая vie qui освящена, craint Dieu, жизнь, которая боится une Бога, vie selon la parole de Dieu, жизнь, согласно Слову Божьему, expose le diable. оно показывает дьяволу. Il ne sait pas comment se cacher. Он не знает, как прятаться. Je ne sais pas ici. Я не знаю, здесь, En Afrique, в Африке, nous avons des cafards, des cancrés là. мы имеем Cherche le тараканы, mot cancré là. тараканы, Hein? кафаронаи, конкретно, это тоже соседи эти, Tous ces insectes-là, родственники эти, ces insectes, эти все насекомые, ils aiment le noir, l'obscurité. они любят темнота. Garder la maison fermée pendant longtemps. Если дом будет закрыт много времени, Et les araignées, и пауки, et les petits insectes и эти маленькие насекомые, seront à l'aise они будут себя чувствовать себя там удобно. les jours où tu ouvres la maison. В день, когда ты откроешь дом, Tu allumes. ты включаешь свет, Qu'est-ce qui va se passer aux что insectes? происходит? Знаете, они все Partir. убегут. C'est comme ça avec les démons. Это так с демонами. Aussi longtemps tu gardes les choses dans le noir. Во сколько ты Dans le еще secret. вещи, все в секрет, в Et темноту. tous ces démons sont à l'aise. И все демоны, они чувствуют себя хорошо Puisque там. tu as une vie noire, Потому что у тебя есть черная жизнь. tu ne marches pas bien. Ты не ходишь, как marches должен dans le быть. péché. Ты ходишь в греху. Tu as de mauvaises associations, У тебя плохие Mauvaise люди вокруг тебя. compagnie. Плохие друзья. mauvaises pratiques. Плохие практики. Et ces démons sont à l'aise. Эти демоны, им удобно. Mais le jour où tu amènes la lumière, Но когда ты придет свет, они убегут. amen. Аминь. Je disais amen. Я говорю аминь. Donc un chrétien Верующий peut avoir un esprit impur, может иметь mais нечистый ne дух, peut jamais être possédé. но не может быть одержим этот чистый дух. Amen. Аминь. Et un esprit qui est en toi, qui habite, il habite. Il peut partir. Дух, который le faire чистый, partir. который живет в тебя, он живет в тебя, он может уйти, ты можешь сделать, чтобы он вышел из тебя. Et comment conserver la libération? И как сохранить свободу, которую ты получил? Comment conserver la libération? Как сохранить свободу или освобождение? Avant de parler de cela, Перед чем говорить об этом, je parle de l'importance d'apporter la lumière. я буду говорить о важности принести свет. Amène la lumière dans ta vie. Принеси свет Ne в твою marche жизнь. pas dans le noir. Не ходи в темноте. Cela va décourager les esprits. Это будет разочаровать La духи. force des démons, Сила дух, c'est l'obscurité. демон это темнота. Les ténèbres, c'est le royaume du diable. Темноте это царство La lumière, дьявола. c'est le royaume de Dieu. Свет это царство Божие. N'aie pas une vie hypocrite. Не должен иметь жизни, темная жизнь такой, hypocrite. Une vie où tu fais. N'aie pas une double vie. Не иметь такой двойной жизни. Лицемер. Non, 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 non. Нет. Tu dois avoir une marche claire. Ты должен ходить, как должен быть. N'aie pas une double vie. Не должен иметь двойная жизнь. Tu fais les blancs. Non, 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 non. Не, non. ты не, это нехорошо. Tu ne déranges personne, tu te déranges toi-même d'abord. Ты никому не мешаешь, ты сам себе мешаешь. Tu te fais du mal. Ты сам себе плохо делаешь. Tu es fils de la lumière. Ты сын Fille de la света, lumière. дочка света. Marche dans la lumière. Ходи во свет. Amen. Аминь. Loin des œuvres des ténèbres. Далеко от тебя дела темноте. Loin de l'impudicité. Далеко от Loin тебя, de la pornographie. далеко от тебя порнография. Loin des critiques, des calomnies. Далеко от тебя всякого бунта, всякого Loin des критика. pratiques occultes. Далеко от тебя оккультические практики. Loin de l'inceste. Далеко от тебя инсект. Loin de la méchanceté. Далеко от тебя гнев. Loin du vol quand tu ne veux pas payer la dîme à l'église. Далеко от тебя воровство, когда ты не хочешь платить твою Tu es un десятину voleur. церковь. Ты вор. Tu vois. Tu fais du mal. Ты сам себе плохо делаешь.
Mets ta vie en règle. Stavi щоб твоя жизнь була в порядку. Mets ta vie en règle. Щоб твоя жизнь була в порядку перед Богом. Mets ta vie en règle. Сделай, чтобы твоя жизнь была в порядку перед Богом. Amen. Аминь. Et les diables vont commencer à partir de lui-même. Les démons vont commencer à И quitter дьявол eux-mêmes. будет уходить, он сам, и демон будет сам уходить от тебя. Acte chapitre 28. Деяния апостол, 28 стиха, Acte 28. глава. Là, je parlais de la sanctification. Quand tu marches dans la sanctification, les diables commencent à partir. И когда ты ходишь в освященной жизни, дьявол уже уходит от тебя. Acte chapitre 28. Remarquez ce verset. Деяния 28 глава. Acte 28. On lit ça au verset, Мы читаем verset 2 et le verset 5. Мы читаем 2 и 5 стих. Verset 2 à 5. Allons-y. Со 2 до 5. Иноплеменники оказали нам немалое человеколюбие, ибо они по причине бывшего дождя и холода разложили огонь и приняли всех нас. Когда же Павел набрал множество хвороста и клал на огонь, тогда Эхидна, выйдя от жары, повисла на руке его. Иноплеменники, когда увидели висящую на руке его змею, говорили друг другу: верно, этот человек убийца, когда его спасшегося от моря суд Божий не оставляет жить. Но он, стряхнув змею в огонь, не потерпел никакого вреда. Он приходит в деревню, On met le feu. и ставит огонь. Il y avait beaucoup de feuilles mortes, de broussailles. И было много хвороста. Comme il faisait froid, Поскольку холодно было, on a pris, они взяли, on a allumé, они зажгли огонь, grillé la flamme. чтобы был огонь. Il y avait un feu. И был огонь. Et curieusement, И мы видим, puisqu'il y avait le feu, поскольку был огонь, une vipère est sortie. оттуда выходит змею. Et la vipère s'est attachée au bras de Paul. И змею держался в руки Павла. Paul a secoué l'animal dans le feu Он просто так потряс его в огне. et ne ressentit aucun mal. И ничего не почувствовал, Si никакого боли. tout est froid, Если все холодное, les vipères se cachent. и тогда прятится змею. Quand tout est froid, Когда все холодное, les vipères sont à l'aise. и они там Les спокойно, serpents sont à l'aise. и démons змея sont à там, l'aise. и демон там им Les удобно, malédictions sont à и l'aise. проклятие там им удобно. C'est pourquoi il faut mettre la chaleur, le Вот feu dans ta поэтому vie. должно быть огонь Tu в dois твоей mettre жизни. le feu de l'esprit dans Ты ta должен vie. стать огонь духа в твоей S'il y a жизни. le feu de l'esprit dans ta vie, Если огонь духа в твоей жизни, et une vie remplie du Saint-Esprit, жизнь, которая наполнена une Духа vie de Святого, prière forte, жизнь, которая сильно ce молитвы, n'est pas une vie où tu pries, tu es fatigué. это жизнь, которой ты молишься, ты устал. Oh Seigneur. О, Господь. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Ah. Les serpents seront à l'aise dedans. Змей им будет удобно Mais там. une vie pleine de feu. Но жизнь, которая имеет огонь. Jésus. Иисус. Иисус. Alléluia. Аллилуйя. C'est toi qui Аллилуйя. Я люблю. Jésus, je vis pour toi. Я живу для тебя. О, Шингарабако. Со Иисуса. Les serpents dans ta vie Змеи, которые в твоей жизни, vont commencer à sortir de они начинают убегать самому. Oh, tu dis pas amen. Ты не говоришь аминь? C'est très important Это очень важно. de ne pas avoir une vie Не иметь où жизни, tu pries comme si tu ne priais pas. где ты молишься, как бы ты не молишься. Et comment garder la délivrance? И как сохранить освобождение? Comment garder la délivrance? Как сохранить Je освобождение? te donne quelques clés. Я тебе дам несколько Ephésiens 6, ключей. verset 10 à 13. Ефесян 6 глава, Ephésiens 6, 10 à 13. с 10 по 13 стих. Avant. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во всеоружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы поднебесной. Для сего примите всеоружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолев устоять. Amen. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu И заберите тебе все оружие Божие, afin de tenir ferme чтобы вам можно было стать contre les risques du против diable. казни дьявольской. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang,
Потому что мы не сражаем против крови mais и contre les плоти. dominations, les autorités, contre Но les против princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. против властей, против мироправителей тьмы века сего. Prenez toutes les armes de Dieu Берите все оружие Божие, afin de pouvoir résister чтобы можно устоять dans le mauvais jour в плохой день et tenir ferme и быть твердым, après avoir tout surmonté. когда вы все Si vous voulez преодолели. marcher, gardez votre délivrance. Если вы Après хотите la ходить после Restez освобождения, délivrés, чтобы быть освобожден, prenez toutes les armes. вы должны брать, облекаться все оружие Ça Божие. va vous faciliter la tâche. Позвольте мне вас сделать проще идти. Je ne vais pas parler de la justice, de la courage. Ça va vous donner beaucoup de Я не буду говорить о justice, как называется, брань. Je vous donne quelques-uns. Verset 16. Я вам даю некоторые, 16 стих. Prenez par-dessus tout cela les boucliers de la foi. И паче всего возьмите щит веры. Ok. Verset 17. 17 стих. Prenez aussi les casques du salut et l'esprit de l'esprit qui est la parole de Dieu. Берите тоже шлем спасения, возьмите и меч духовный, который есть Слово Божие. 18 стих. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de Всякую supplications. молитву и прощение молитесь во всякое время духом. И старайтесь совсем. 3 seulement armes ici. Я вам даю 3 тут оружия. 1. Первый La parole de Dieu. Слово Божие. 2. La foi. Второй веру. 3. La prière. Третий молитва. Amen. Аминь. La parole de Dieu, Слово c'est Божие l'épée. это меч. L'épée, c'est la seule arme qui est à la fois offensive et défensive. Меч это единственное оружие, которое можно себе защищаться и наступать. Amen. Аминь. Vous avez besoin de la parole de Dieu. Вам нужно Слово Божие. Quand le diable a tenté Jésus, Когда дьявол пришел, чтобы искушать Иисуса Христа, Иисус сказал, написано, il est écrit, написано, il est écrit. написано, Si tu veux rester dans la victoire, если ты хочешь остаться в победу, prends la parole de Dieu. бери Слово Божие, Lis la parole de Dieu. читай Слово Божие, Crois la parole de Dieu. верь в Слово Божие, Garde la parole de Dieu. Слово Божие, Déclare la parole de Dieu. провозглашай Слово Божие. Il est écrit. Написано, Il est écrit. написано, Il est écrit. написано, Il est écrit. написано, Il est écrit. написано. L'Éternel est mon berger. Господь Et мой je ne пастух, manquerai de я ни в rien. чем не буду Il me нуждаться. fait reposer pâturage. Зла- Il me dirige злачный пас. vers des eaux paisibles. Vers- Il me conduit Он меня dans ведет, les sentiers de la justice. Il restaure mon âme. Он à cause de son восстанавливает nom. мой дух. Quand je marche Когда я dans la хожу vallée, в de l'ombre de la долине, mort, je ne crains aucun я ни в чем mal. не Je боится. ne crains aucun Я не mal. боюсь никакого Je refuse зла. de craindre. Я не Je буду ne crains бояться. aucun mal. Я не боюсь Tu es никакого avec зла. moi. Бог со Tu мной. es avec moi. Бог со мной. Où était ton bâton? Me Батон rassure. успокаивает. Amen. Аминь. Quand le diable t'attaque, Когда дьявол тебя атакирует, tu dis quoi? что ты говоришь? Quand le diable attaque ton mariage, tu dis quoi? Когда дьявол атакует твоя семья, что ты говоришь? Quand le diable attaque ton mariage, Когда дьявол tu dois атакует твоя dire, семья, la Bible dit ты должен сказать, Библия que говорит, personne ne sépare никто не может это ce разделить. que Dieu a uni. То, что Бог соединил. Personne, Никто, aucun ami, никакого друга, que personne, никто, aucun membre de famille, никакого члена aucun семьи, parent, никакого родителя, personne никто не ne peut может, séparer. не может это разделить. Car Dieu nous a joints. Потому что Бог нас соединил. Quand la pauvreté vient, Когда приходит нищета, il dit la parole de Dieu. тебе dit, Слово Божье говорит, je souhaite que tu prospères. я желаю, À чтобы tous ты имел égards, на всякое место. prospère à tous И égards. мне успех. Comme prospère l'état de ton... Успевает душа твоя. Tu dis la parole de Dieu. Ты говоришь Слово Quand la Божье. maladie vient, Когда tu приходит dis, par болезнь, ce meurtrissure, ты что через la Bible его dit, j'ai été guéri. все ранее я Je suis исцелен. guéri. Я исцелен. Guéri. Я исцелен. Mon estomac est guéri. Мое Mes эстомак poumons sont горит. guéris. Мои легкие Mes yeux исцелены. sont guéris. Мои глаза Mon исцелены. cerveau est guéri. Моя голова Mes исцелена. muscles sont guéris. Мои мускулы Mes nerfs sont исцелены. guéris. Мои нервы исцелены. Amen. Аминь. Qu'est-ce que tu dis? Что ты говоришь? Amen. Аминь. C'est ça qu'on appelle les armes. Это то, что называется оружие. Amen. Аминь. Toi, tu dis quoi? Что ты говоришь? Le diable est content. Дьявол так доволен. La parole de Dieu, Слово Божие. la foi, Вера c'est cette foi que tu, c'est cette parole que tu crois. – это слово, которое ты веришь. Quand le diable t'attaque pas, Когда дьявол тебя атакует, tu es perdu. ты потерян. La parole, il y a la parole dans ton cœur. Есть слово в твоем сердце.
Et Jésus est le chemin. Iisus Je daro. ne peux pas me perdre. Yani maguni tirata ya on esput. Amen. Amen. Mes destinées sont dans sa main. Mai sud ba vuruki. Amen. Quelle parole tu as? Kako slova timesh. La parole de Dieu, Slova Bože, la foi, vera, la prière. malitva, La prière. ti doje malitsa. Prier, c'est Ti qu'on doje faut malitsa prier. kak misiona dilem. Amen. Amen. Et toutes sortes de prières. I всякого молитва. Tu dois prier. Ti doje Tu dois malitsa. apprendre à prier jusqu'au moment où tu n'as plus de parole. Ti doje naучиться молиться до такого момента, что тебе уже нет слова Et quelquefois, слов. quand tu pries, il faut oublier la montre. И когда ты молишься, надо забыть время Il y a des смотреть. gens qui prient, non, je vais prier 7 minutes. Есть люди, которые молятся, смотрят, уже молиться 7 минут. Non, je vais prier 7 minutes. Я 40 7 минут secondes. 42 секунд буду молиться. Ah, j'ai déjà fait 7 minutes. 30 Я уже 7 secondes. минут 30 секунд уже помолился. Ça me reste combien? Еще мне остается несколько секунд. Tu vas aller où? Ты куда пойдешь? La prière. Молитва. Amen. Амен. Et comment conserver? И как сохранять? Je touche ces deux derniers points. Я буду касаться эти две последние пункта. La communion fraternelle. Общение. Hébreux 10, 25. Евреи N'abandonnez 10:25. pas Не оставить свои votre assemblée. ваше собрание. N'abandonnez pas la communion fraternelle. Не оставить общение. Restez là. Быть вместе. Restez là. Быть là. Restez là. Быть вместе. Prenez un morceau de bois. Вы берите какое-то brûle. дерево, которое горит. Vous le laissez, vous le gardez dans un foyer où il y a beaucoup de morceaux de bois. Вы его оставите, где много таких тоже, которые Les горит. morceaux de bois continuent à brûler. Он продолжает гореть. Vous l'isolez. Если вы его оттуда убираете, Ça s'éteint. он затук. Si vous vous éloignez de la communauté, Если вы отойдете от собрания vous ваше, allez vous éteindre. вы себе погаснете. Restez dans la communion. Быть в ваше собрание. Restez dans la communion. Вы должны быть в собрании, оставаться в собрании ваше. Restez dans la communion. Оставать, пребывать в ваше собрание. Restez dans la communion. Пребывать в ваше собрание. Et comment И как? il faut faire? Что надо делать? Verset Jacques 4, 7. Якова 4:7. Ce serait mon dernier verset. Это будет мой последнее место Писания. Jacques 4, 7. Якова La 4:7. Bible dit, Библия говорит, soumettez-vous à Dieu. вы должны быть под Богом. Lisons ça en Покорите russe. Бога по-русски. Bien. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и убежит от вас. Аминь. Soumettez-vous à Dieu Покоритесь Богом et résistez au diable. и противостоите дьяволу. Et il fera quoi? Что он делает? Fuira. Он убежит. Il fuira. Он убежит. On убежит. Он убежит. Il fuira. Он убежит. Résistez. Противостоит. Quand le diable vous donne des pensées, Когда дьявол вам дает мысли, у вас не получится, у вас вы не будете ни жениться, не будете. И он лжец. vous devez lui résister. Вы должны его противостать. Résister. Противостать. Opposez-vous à ce qu'il dit. Non. Вы au nom de должны Jésus. противостать, сказать во имя Иисуса. Нет. Vous vous opposez avec quoi? Вы с чем противостоите? Словом. Et il fera quoi? Что он делает? Il fuira. Он Fuir, c'est убежит quoi? от вас. C'est s'échapper. Quand on dit tac, Когда говорит так, donc, il fuit à peur. он боится, потому что он... Donc, le diable aura peur de vous seulement si vous lui résistez. Дьявол будет вас боиться, если вы будете противостать Il его. va fuir Он убежит parce от que sa вас, vie est menacée. потому что его жизнь Il ira менасирует. loin. Он от вас убегут далеко. Il doit aller loin de votre maison. Он должен идти, doit убегать aller далеко loin от de вас vos дома, business. от вашего Il дела. doit aller loin de vos relations. Он должен идти далеко Il doit от aller ваших loin de votre отношений. santé. Он должен идти далеко doit от aller вашего loin de здоровья. vos études. Он должен идти далеко Loin de от votre вашей учебы. famille. Далеко Il от doit вашей aller loin de семьи. vos projets. Он должен идти далеко от Il ваших doit aller проектов. loin. Он должен идти далеко. Amen. Аминь. Mais le secret, Но секрет. il faut lui résister. Вы должны его противостать. Si vous avez peur, vous tremblez. Если вы боитесь, вы трясете. Il est à l'aise. Он чувствует себя удобно. Mais si vous lui résistez, Если вы его celui qui противостоите, tremble et s'enfuit. это он будет трясться, и Il он va убежит. s'échapper И он убежит. en vitesse. Он сильно убежит. Amen. Аминь. Mais avant de lui résister, Но перед чем его противостать, soumettez-vous à Dieu. вы должны покоритесь Богом. Votre force se trouve dans la soumission à Dieu. Ваша сила находится в покорности Богом.
Placez-vous sous l'autorité de Dieu. Ви дуже себе ставите под авторитетом Богом. Et le diable sera sous votre autorité. И дьявол будет под вашим авторитетом. Celui qui se soumet à Dieu soumettra le diable. Человек, который покорен Богом, дьявол будет под ним. Amen. Аминь. On raconte l'histoire. Рассказывайте историю, я Un заканчиваю. jour, il y avait un pasteur. Однажды был один пастор, Probablement c'est Kenneth Hagin. где-то Кеннет Хаген. Il est déjà mort. Он уже умер. Alors Kenneth Hagin était en train était en communication avec le Seigneur dans une vision. И это Кеннет Хаген, он имел общение с Богом на видении. Et pendant qu'il parlait, Пока он с Et Богом qu'il разговаривает, они разговаривают с Богом, un esprit est venu, s'est interposé entre les deux. и один дух пришел и вошел между ними. Et alors, il a dit, Seigneur, Он сказал: «О, Господь, chasse le regard, il dérange notre conversation. Бог, выгоняй его, вот, смотри, он мешает наше общение». Le Seigneur a dit, Бог le Seigneur сказал: ne faisait rien. Бог ничего не Il a dit, делает. Seigneur, tu fais Он rien. говорит: fais Господь, quelque что ты chose, ничего не papa. делаешь? Что ты делаешь? Он должен идти. Et le Seigneur ne faisait rien. И Бог ничего не делал. Dans sa sainte colère, В его святой гнев il a dit, esprit impur, quitte là au nom de Jésus. он сказал: дух нечистый, иди туда во имя Иисуса Христа. Et l'esprit a été projeté. И дух был изгнан. Et il dit, oh Seigneur, Он сказал: «О, Господь, pourquoi tu n'as rien fait? почему ты ничего не сделал?» Il dit, parce que j'attendais que tu le fasses. Бог сказал: «Потому что я ждал, ты должен это сделать. Je ne peux pas faire ce que toi tu dois faire. Я не могу делать то, что ты должен делать». Ce n'est pas Jésus qui résiste au diable. Это не Иисус, который должен противостоять C'est дьяволу. toi qui résistes au Это diable. ты должен его противостоять. C'est toi qui résistes au diable. Это ты должен его противостоять. Et le diable va fuir. И дьявол убежит от C'est тебя. toi qui résistes à la malédiction. Это ты должен противостоять C'est toi qui проклятию. résistes au lien impur. Это ты должен противостоять нечистой связи. Ce n'est pas ton pasteur. Это не твой пастор. Ce n'est pas un apôtre. Это не Ce апостол. n'est pas un prophète. Это не пророк. Toi, tu résistes au diable. Ты должен противостоять дьяволу. toi. Ты. Tu résistes au diable. Ты должен противостоять. Et le diable fuit. И дьявол убежит от тебя. Et quel est le rôle du pasteur? Какого роля пастор? Nous venons prier pour vous. Мы приходим, мы молимся за вас, Afin que tu reçoives чтобы ты получил ce que tu as créé. то, что потерял. Quelqu'un a été То, что béni. поверил. Кто-то был On благословен, peut acclamer le Seigneur. можем acclamer для Господа. Maintenant, nous allons prier. Теперь мы будем молиться. Nous allons prier. Мы будем молиться. Mais avant de prier, je veux vraiment que tu sois pendant un temps. Je demande à personne de jouer à l'instrument. Je veux que tout le monde prie. Я хочу, чтобы никто не играл в инструмент, чтобы все молились. Je veux que tout le monde prie. Я хочу, чтобы все молились. C'est une question de vie ou de mort. Это вопрос жизни и смерти. De bénédiction ou de malédiction. Благословение или проклятие. Nous avons jeûné. Мы постились, мы будем молиться. Je veux que tu puisses Я хочу, чтобы ты remercier Dieu d'abord pour toute parole que tu as entendue depuis les premiers jours du séminaire. мог благодарить Бог за слова, которые ты получил с этого момента. Tu dis merci à Dieu. Ты говоришь: спасибо, Господь. Et tu confesses, И tu déclares ты провозглашаешь, ce исповедуешь que tu as reçu. то, что ты получил. Je suis enfant de Dieu. Я дитё J'ai Божье. été adopté dans la famille. Я de Dieu. был установлен в Божьей J'ai семье. l'autorité sur les diables. Я имею авторитет на Je peux дьявола. marcher sur les serpents. Я могу ходить на Sur les землю, scorpions. на Je suis скорпиона. plus que vainqueur. Я en больше, Jésus. чем победитель в Иисуса Христе. La malédiction n'a pas de pouvoir sur moi. Проклятие не имеет никакого власти во мне. J'ai été racheté de la Я malédiction. был искуплен от Mon проклятия. corps est le temple du Saint-Esprit. Мое тело является Le храмом Духа Saint-Esprit Святого. habite en moi. Дух Святой живет во мне. J'appartiens à Dieu. Я принадлежу Богу. Dans mon esprit. В моей Et духе dans mon corps. и в мое тело. Avec lequel je glorifie Dieu. То, что я славлю Богом. Si Dieu est pour moi, Если Бог со qui мной, sera contre кто moi? будет против Que меня? 1000 tombent à ma gauche. 1000 пойдет 10 000 à слева, ma droite. 10 справа. Moi, je ne serai pas. Я никогда не буду Lève-toi затем. là où tu es. Commence à Поднимись. parler. Начинай Moi, je veux молиться. que tu te lèves. Я хочу, чтобы ты подняться. Lève-toi là où tu es. Поднимись. Lève-toi là où tu es. Поднимись. J'aimerais que tu puisses toi-même, Я хочу, чтобы ты сам, avant que nous puissions prier pour toi, перед fais чем мы cet начнем exercice. молиться за тебя, сделай Parce que такое nous упражнение. prierons seulement Мы будем молиться только pour toi. за тебя, Toi, fais ton travail. Il y a des choses que но nous ты ne должен ferons pas à ta делать. place. Есть такие вещи, которые мы не будем делать на твое место. Toi, tu dois le faire. Ты должен это делать. C'est ta part. Это твой C'est ta час. responsabilité. Это твоя ответственность. Commence à remercier Dieu. Начинай благодарить Бога. Commence à le remercier. Начинай его благодарить. Lève ta voix. Подними твой Sache голос. que le diable n'aime pas la chaleur. Скажи: знаешь, что дьявол не любит, когда Le есть serpent огонь. n'aime pas le feu. Змея не любит огонь. Dès l'instant où il y a le feu, il Когда s'enfuit. есть огонь, он убегает. Il s'enfuit. Он убегает.
Les serpents doivent Zimé fuir. de gens bigat. Il doit sortir. On de gens vuiti. Lève ta voix. Подними твой Dis голос. merci à Dieu. Скажи спасибо Богу. Lève ta voix. Подними твой голос. Dis merci à Dieu. Скажи спасибо Богу. Lève ta voix. Подними твой голос. Dis merci à Dieu. Скажи спасибо Богу. Lève ta voix. Подними твой голос. Confesse ce que tu as reçu. Ти должна исповедать то, что Confesse ты. ce que tu as gagné. Исповеди то, что ты Au nom получил. de Jésus. Во имя Иисуса. Yes, lève ta voix. Подними твой Ne голос. permets pas au diable de te distraire. Не позволь дьяволу тебе принести Non, дистракцию. non, il n'a pas le droit. Нет, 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 у него Il нет ne peut прав. pas te distraire. Он не может Il тебя ne peut pas уводить. arracher ta Он не bénédiction. может забрать твое благословение. Jésus. Во имя Иисуса. Au nom de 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 Jésus. Во имя Иисуса. Tu es ce que la Bible dit que Ты tu es. есть то, что Бог говорит, что ты есть. Tu es ce que la Bible dit que Ты tu есть es. то, что Библия проговорит, что ты есть. Tu n'es pas ce que les gens disent que tu es. Ты не являешься то, что люди говорят, что ты Non, есть. non, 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 Не, non, не, non, не, non, не. non. Tu n'es pas ce que les gens disent que tu es. Ты не то, что люди говорят, что ты есть. Tu es ce que Dieu dit que tu es. Ты есть то, что Бог говорит, что ты есть. Tu as ce que Dieu dit que tu as. Ты имеешь то, что Бог говорит, что ты имеешь. Tu as ce que Dieu dit que tu as. Ты имеешь то, что Бог говорит, что ты имеешь. Tu peux faire ce que Dieu dit que tu peux faire. Ты можешь делать то, что Бог говорит, ты можешь делать. Tu peux marcher sur le serpent, Ты можешь сходить над sur le землей, scorpion над скорпионами. et sur toute la puissance de И l'ennemi. всякого сила Et врага. rien ne peut te nuire. И ничего не помешает Rien ne тебя. peut te nuire. Ничего не помешает Rien ne тебя. peut te nuire. Ничего не повредит Rien ne тебя. peut te nuire. Ничего не повредит Rien тебя. ne peut te nuire. Ничего не повредит La тебя. magie ne peut pas te nuire. Магия не может тебя La пролить. sorcellerie ne peut pas te nuire. Гадость не может тебя поменять. L'occultisme ne peut pas te nuire. Оккультизм не может повредить La тебя. franc-maçonnerie ne peut pas te nuire. Фрамасон не может повредить La тебя. rose-croix ne peut pas te nuire. Роско не может повредить Rien тебя. ne peut te nuire. Ничего не может Rien повредить ne тебя. peut te nuire. Ничего не может повредить Rien ne тебя. peut te nuire. Ничего не может повредить Rien тебя. ne peut te nuire. Ничего не может повредить Aucune тебя. puissance ne peut te nuire. Никакого сила не может повредить Les тебя. ténèbres ne peuvent pas te nuire. Темноте не может повредить Les тебя. démons ne peuvent pas te nuire. Демон не может повредить тебя. Confesse la parole de Dieu. Провозглашай Слово Божие. Confesse la parole de Dieu. Провозглашай Слово Tu Божие. peux tout faire Ты можешь все делать par Jésus-Christ через Иисуса qui Христа, te rend fort. который дает тебе Qui te силу, rend fort. который дает тебе Tu es силу. fort en Jésus. Он te сила в Tu es Иисусе fort en Христе. Jésus. Ты сильно в Иисусе Tu es Христе. fort en Jésus. Ты сильно в Иисусе Tu es Христе. fort en Ты Jésus. сильно в Иисусе Tu es Христе. fort en Ты Jésus. сильно в Иисусе Tu es Христе. plus que vainqueur. Ты больше, чем победитель. Tu es plus que vainqueur. Ты больше, чем победитель. Tu es plus que vainqueur. Ты больше, чем победитель. Tu es plus que vainqueur. Ты больше, чем победитель. Tu es plus que vainqueur. Ты больше, чем победитель. En Jésus. Во Tu es Иисусе. plus que vainqueur Ты en больше, Jésus. чем Tu es победитель. béni. Ты благословен. béni. Ты Tu n'es pas благословен. maudit. Ты не Tu n'es pas проклят. maudit. Ты не проклят. Tu n'es pas maudit. Ты не проклят. Tu es béni. Ты Le благословен. matin, tu es Утром béni. ты À благословен. midi, В tu es обед béni. ты Le благословен. soir, Вечером tu es béni. ты La благословен. nuit, Вечером tu es béni. ты À благословен. minuit, Ночь tu es béni. ты благословен. À Montréal, В Моntréal tu es béni. ты À благословен. Ottawa, В Оттава tu es béni. ты À благословен. Toronto, В Торонто tu es béni. ты благословен. Au Canada, В Канада tu es béni. ты Aux благословен. États-Unis, В tu es США béni. ты En благословен. Europe, В tu es Европе béni. ты En благословен. Afrique, В Африке tu es béni. ты Tu es благословен. béni. Ты Ta благословен. famille est bénie. Твоя семья Tes enfants sont благословен. bénis. Твои дети Ton благословены. mariage est béni. Твоя семья Ton travail est благословена. béni. Твоя работа Tes благословена. activités sont bénies. Твои Tes благословения. études sont bénies. Твои благословения. Yes. Yes. Tu es béni. Ты Ton благословен. ministère est béni. Твои служения Yes. благословен. Yes. Ton mariage est béni. Твоя семья Ta благословена. maternité est bénie. Твоя дитя Ta santé благословена. est bénie. Здоровье твое Ta благословение. santé est bénie. Твое здоровье благословение. béni. Ты благословен. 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 béni. Ты Le благословен. diable n'a pas de pouvoir sur ta Дьявол vie. не имеет власть в твою жизнь. Le diable n'a pas de pouvoir sur ta vie. Дьявол не имеет Il n'a власть в pas твою de жизнь. pouvoir sur ta vie. Он имеет силу. Yes. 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 À Jésus la gloire. И слава Иисуса. À Jésus la gloire. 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 Слава Иисуса. Aujourd'hui. Сегодня. Yes. Yes. Yes, c'est ton jour. Сегодня твой C'est день. ton jour. Твой день. C'est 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 pour la liberté. Это чтобы свобода. Et Jésus t'a affranchi. Бог тебя C'est коснул. pour la liberté. Дай свобода. Des nuits libres. Дай быть свободным. Sommeil libre. Спи спокойно. Santé libre. Здоровье спокойно. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. C'est pour la liberté. Для свободы. C'est pour la liberté. Это для свободы. C'est pour la liberté. Это для свободы. Il y a la présence du Saint-Esprit Есть dans la maison. присутствие Духа Святого, это Il y a la дом. présence du Saint-Esprit dans la maison. Есть присутствие Духа Il y a Святого, la это дом. présence du Saint-Esprit dans la Есть maison. присутствие Духа Il Святого. y a sa présence dans la maison. Есть Его присутствие в этом Yo, il y доме. a sa présence dans la maison. Есть Его присутствие в этом Il y a доме. sa présence dans la maison. Есть Его присутствие в этом Il y доме. a sa présence dans la maison. Есть Его присутствие. Il y a sa présence. Есть Yes. Его присутствие. Il y a Есть. sa présence. Есть Его Il y a sa присутствие. présence. Есть
Есть его присутствие. Il y a sa présence. Есть его Le присутствие. Saint-Esprit est à l'œuvre. Дух Святой Le работает. Saint-Esprit est à Дух l'œuvre. Святой работает. Le Saint-Esprit est à l'œuvre. Дух Святой Les работает. chaînes doivent tomber. Все, Les chaînes doivent tomber. все Les chaînes doivent chaînes tomber. tombent. Pas Les d'aide. chaînes tombent. Pas d'aide. Les chaînes tombent. Tombe. Les chaînes Pas tombent. d'aide, Père Les Abacha. chaînes tombent. Tombe. Les chaînes tombent. Pas d'aide. La prison est brisée. Разрушена темноте. La prison est brisée. Разрушена. Разрушена. La prison est brisée. Темноте разрушена. La prison est brisée. Темноте разрушена. La prison est brisée. Темноте La разрушена. prison est brisée. Темноте разрушена. La prison est brisée. Темноте La разрушена. prison est brisée. Темноте La prison разрушена. est brisée. Разрушена. La prison est brisée. Темноте разрушена. La prison est brisée. Темноте разрушена. La prison est brisée. Темноте La разрушена. prison est brisée. Темноте Tu es разрушена. libre. Ты Tu dois être свободен. libre. Ты должен быть Tu dois être свободен. libre. Ты должен быть Tu dois свободен. être libre. Ты должен быть Tu dois свободен. être libre. Ты должен быть свободен. Tu dois être libre. Ты должен быть свободен. être libre. Ты должен быть Dans le свободен. nom de Jésus. Во имя Иисуса. Dans le nom de Jésus. Во имя Иисуса. Dans le nom de Во имя Jésus. Иисуса. Dans le nom de Во имя Jésus. Иисуса. Dans le nom de Во имя Jésus. Иисуса. Dans le nom de Во Jésus. имя Иисуса. À Jésus la gloire. Иисуса À слава. Jésus la gloire. Иисуса слава. À Jésus la gloire. Иисуса слава. À Jésus la gloire. Иисуса славу. C'est lui qui libère. Кто свободен? Acclame pour lui. Acclame для Acclame pour Него. lui. Acclame для Acclame Него. pour lui. Acclame для Него. Yo Moshe О, Каяборобо Шака. Mandoroko. Кораба Секера. Maintenant, dis après moi. Теперь скажи после меня. Dis après moi. Скажи после меня. Pasteur, je voudrais que tu le conduises à une confession de foi directement en russe. Я хочу пастор, чтобы ты говорил прямо по-русски. À propos de tout ce qu'on a. Amen. Будем молиться дальше. Nous allons continuer à prier. Просто мы будем исповедовать Слово Божье в нашей жизни. Nous Amen. allons proclamer la parole de vie Ты dans будешь notre vie. просто говорить об этом на русском языке сразу. Tu vas directement le proclamer après moi. Amen. Amen. Я Божье дитё. Je suis l'enfant de Dieu. Я Божье дитё. Je suis un enfant de Dieu. Я искуплен. J'ai été racheté. Я прощен. Je suis pardonné. Я помилован. Je suis pardonné. Бог принял меня Dieu m'a reçu в своем доме. dans sa maison. Я его сын. Je suis son enfant. Я его дочь. Je suis sa fille. Христос. Christ, Это мой старший брат. c'est mon grand frère. Он мой старший брат. C'est mon grand frère. Я имею J'ai то, что Бог говорит, ce que le Seigneur dit que j'ai. что я имею. Que j'ai божественное здоровье. J'ai la santé de Dieu. Я имею божественное здоровье. J'ai la santé divine. Я имею процветание в Боге. J'ai имею le succès de Dieu. J'ai le succès de Dieu. J'ai le succès. J'ai la paix. J'ai la paix dans mon cœur. J'ai la paix de Dieu. J'ai la paix de Dieu. Je suis le temple de l'Esprit Saint. Esprit Saint, vis en moi. L'Esprit Saint, vis en moi. Je ne suis pas celui qui a perdu. Je suis le vainqueur. Je ne suis pas juste le vainqueur. Je suis beau chez en Jésus-Christ. Ma famille, elle sera sauvée. Mes enfants, ils vont servir Dieu. De moi, commence de ma part. Toutes les générations seront bénies. Ça commence de moi. Toutes les générations seront bénies. Mes enfants, ils vont servir le Seigneur. Ils auront la paix. Ils ne vont pas dans le monde. Ils vont servir le Seigneur. Ils vont avoir des familles merveilleuses. Ils vont avoir des enfants. Mes enfants vont avoir des enfants. Des enfants en santé. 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 Et mes enfants, ils vont avoir aussi des enfants qui sont en santé. Eux aussi vont avoir des enfants en santé. De génération en génération. Toute ma lignée vont servir le Seigneur. Le Seigneur, je crois et je sais, Dieu m'a appelé vainqueur. Le Seigneur me connaît. Le Seigneur connaît. Il connaît par mon nom. Il me connaît par mon nom.
Il dit que tu m'appartiens. On dit Il dit toi tu m'appartiens. On Il dit toi tu m'appartiens. Nisto. Il n'y a rien. Ni kakoi arudie. Il n'y a pas une arme. Ni kakoi arudie. Il n'y a aucune arme. Ni kakoi arudie. Aucune arme. Stilana. Forgée. Na pravlena. Contre moi. N'aura jamais de succès. Aucune arme forgée contre moi, contre mes enfants, contre ma famille ne vont avoir le succès. Et c'est mon héritage. C'est mon héritage. C'est mon héritage. Il n'y a aucune arme. Il n'y a aucun démon. Aucun diable ne peuvent me résister devant moi. Il n'y a pas de démon. Il n'y a pas de qui peuvent résister devant moi. Parce que je suis en Christ. Je suis en Christ. Ma position. En Christ Jésus-Christ. Je suis en Christ. Je suis en Christ. Je suis en Christ. Je me cache. Je me cache. Je me cache. En Christ. Je me cache. Je me cache. En Christ. Je me cache. Derrière Christ. Je me cache. Derrière le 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 Christ. Je ne sors pas devant. Je me cache. Je ne sors pas devant. Je me cache de Christ. Je cache derrière Christ. Je cache derrière son dos. Je me cache derrière le dos du Christ. Je me cache derrière son dos. Alléluia. Alléluia. Oh, les deux yeux fermés, les mains levées. Il y a la présence de Dieu, il y a la présence de Dieu. Il y a la présence, les deux mains levées, les yeux fermés. Oh, Jésus. Remercions-le parce que nous sommes libres de toute forme de maladie, de toute forme de projet satanique, de toute forme de liens sataniques. Car Jésus nous a délivrés. Est-ce que quelqu'un peut vraiment louer le Seigneur comme il faut avec ses paroles? Quiconque a soif, le Seigneur va accorder de l'eau à boire. Uraboshi arabasa. Renda raboshi karabaseya. Saint-Esprit, que ton feu soit réel ce soir. Que ton feu, toi l'agent de la délivrance. Tu es l'agent de la liberté. Tu es l'agent de la restauration. Tu es l'agent, l'auteur de la puissance. Oh, viens ce soir. Viens, Esprit de Jésus. Viens glorifier Jésus. Viens élever l'étendard de la croix. Viens prendre ta place. Et que ce qui n'est pas de toi puisse libérer nos vies, libérer nos âmes, libérer nos corps. Viens, souffle comme un vent. Souffle comme un vent. Esprit de Jésus. Esprit du Seigneur. Esprit du Seigneur. Souffle comme un vent. Souffle comme un vent. Souffle comme un vent. Et que ce qui n'est pas de toi prenne, puisse partir, puisse quitter nos corps. Esprit de Jésus. Esprit de gloire. Esprit de liberté. Viens élever le Seigneur. Viens élever le Seigneur. Que les chaînes tombent.
Que les chaînes tombent. Que les chaînes tombent. Qu'aucun démon ne résiste. Devant la seigneurie de Jésus. Qu'aucun démon ne résiste. Devant la puissance du nom de Jésus. Qu'aucun démon ne résiste. Devant l'autorité du nom de Jésus. Qu'aucun démon ne résiste. Devant la gloire de Jésus. Oh, Ramaché Karabosé. Avancez encore dans la présence de Dieu. Élevez le Seigneur par vos prières. Glorifiez le Seigneur. Donnez de l'espace à Jésus. Donnez de l'espace à Jésus. Jésus, ce temps t'appartient. Jésus, nos cœurs sont là pour toi. Oh, Jésus, prends ta place. Jésus, prends ta place. Jésus, prends ta place. Aucun lien ne puisse subsister ce soir. Qu'aucun lien ne puisse rester dans nos vies. Aucun lien démoniaque ne résiste. Merci pour des témoignages futurs. Que ce qui a traîné puisse libérer nos vies. La maladie incurable. Libère nos vies. Que la maladie incurable. Libère nos vies. Que les maladies incurables. Libère nos vies. Que les maladies incurables. Cancer. Libère nos vies. Cancer. Tu quittes les corps. Dans le nom de Jésus. Diabète. Tu quittes le corps. Tension artérielle élevée. Tu quittes le corps. Maladie sans nom. Tu quittes le corps. Au nom de Jésus. Peu importe ton nom. Autisme. Tu quittes le corps. Dans le nom de Jésus. Aucune maladie ne subsiste et demeure devant le nom de Jésus. Merci, Roi des gloires. Nos mains levées si nous pouvons. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, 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 break every chain. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.